Всім доброго ранку ще раз. Мене звуть Яніна Соколова. Це п'ятий канал. Ви дивитесь ранок. Поруч зі мною людина, яка має ініціативу. Власне, так і називається благодійний фонд, який він очолює. Називається Мистецька ініціатива. Яка доля мистецтва, ініціативності та благодійності в акції, яка відбудеться нагадаю 1 червня, під назвою Єдина країна це концерти, в якому зберуться багато виконавців, які хочуть допомогти тим дітям, які з огляду на обставини в нашій країні. Ну і зрештою на сході та й не тільки опинилися без одного із батьків, без тат. Знаєте, Ігоре, ми почали говорити про дійсно про ініціативу музикантів, почали говорити про, про той момент, що не всі ми довіряємо благодійним фондам, а про захист, про захист іміджевої іміджевого складової. Як думаєте, в чому він має бути? Ми звісно, бо там дуже думали, і теж, звісно, знали, том, що є ніяке недовір'я, да mm -hmm. Поэтому у нас изучили Как эти фонды работают в Европе, где ситуация такая, знаете, с прозрачностью, она уже проверенная там, годами, десятилетиями. Создан на сегодняшний момент громадская рада, да, общественный совет, в который входят несколько артистов, которые участвуют в этом концерте. Представители Министерства культуры, представители Палаца Украины, представители организации Рады на Майдан, это Координационный центр помощи, uh -huh. который собирал информацию о и делал социальные портреты деток, потерявших отца, да, то есть потому что, ну вы знаете, может могут быть там есть разные ситуации, что несколько браков было, там гражданская семья, uh -huh. и так, гражданский брак и так далее, поэтому такая достаточно плюс представители тех СМИ, которые нам помогали, да, соответственно приглашаем и ваш канал, uh -huh. чтобы был представитель в этой громадской раде. который будет, то есть 1 числа мы сделаем предварительную будет пресс-конференция перед концертом, мы сделаем предварительный отчет о том, сколько собрано средств, и у нас уже есть на сегодняшний момент от этой организации Родина Майдан есть Полный список э, тех детей, по которым составлен, повторюсь, этот социальный э, социальный паспорт, так uh -huh. называемый, да, по-моему, если правильно сейчас называю, и э, их около 70. Это по зимним событиям в нашей стране. И в течение пяти дней. До 5 июня мы выложим на сайте фонда, на сайте палаца Украины, на сайте Министерства культуры подробный отчет угу. о том, сколько было собрано денег, как они были распределены в равных долях между этими семьями. И все это будет происходить под контролем этой громадской рады. И, естественно, ну, мы сможем ответить на любой вопрос любого, любого заинтересовавшегося лица, либо организации. Окей, мы ловим вас на слове. Спасибо, что к нам пришли. Я, зазначу, я зазначу еще раз, когда будет концерт, а, всех, кто хочет проедаться. Обязательно сделайте это. Друзья, 1 червня, Палац Украина, концерт «Единая Украина. Я все Можна, правильно сказала? Да, два слова я хочу Давайте, обратиться. Давайте, звичайно, звичайно. Я очень хочу попросить наших соотечественников, киевлян и гостей города купить билеты на этот концерт прийти, потому что каждый купленный вами э, билет, это помощь детям, которые остались без отцов, которые... Это наши украинские дети, это наше будущее. Э, купите билет на концерт, помогите ребенку. Либо у нас на э, Фейсбуке есть страница благодейного фонда э, этого мероприятия, угу. где указаны реквизиты, где можно тоже перечислить деньги и тем самым э, помочь детям. О том, что эти деньги в итоге попадут туда, куда они должны попасть, этим семьям э, я рассказал, как это будет происходить. Угу. Надеюсь, что если вы заходите, вы сможете всегда это проверить. Спасибо вам. Дякую, что пришли. Игорь Корж был сегодня у нас в гостях. Друзья, вы все сами чули. Вы скоро скористаетесь нагодой допомогти. Наш генеральный спонсор ВОК. Дякую, что с нами. Не перемикайте.